Здравствуйте, в эфире «7 дней», студия Тимур Бекмордин. Смотрите сегодня. Сейчас огромный диссонанс между ценой коммерческой или жилой недвижимости. Какая-то часть, какой-то процент закрытия будет однозначно. Ирония судьбы или с новым кризисным годом? Вакцина – это единственное средство борьбы эффективное с существующим вирусом. Это безусловное благо, безусловно. Вакцина от коронавируса. Вопросы, на которые есть ответы. Был очень банальный способ, то есть нужно было деньги сбрасывать на карту, то сейчас это можно сделать по-другому. А на самом деле это подменный номер, либо IP-телефония считается. Пандемия и мошенничество, развод онлайн и женихи-аферисты в сети. Начало года – традиционно время подвести итоги года прошедшего и наметить планы на будущее. Хотя бы на ближайшее будущее. Этот 2021 год – тот случай, когда планировать что-то наперед и сложно, и грустно одновременно. Грустно, потому что надежды на то, что этот год для бизнеса, для экономики станет годом даже не роста, а хотя бы восстановления, увы, практически растаяли. Мы не будем сейчас внушать вам ложных иллюзий, ибо все эксперты заранее предупреждали, что V-образный сценарий – это когда за резким обвалом следует такой же резкий рост, нам не грозит ни при каких раскладах. Все уже проехали и давно. С середины прошедшего года аналитики стали рисовать более пессимистичные траектории длительного U-образного и даже L-образного. Вопрос был, какой по продолжительности будет вот эта часть. Стагнации или, проще говоря, застоя в экономике. Сложность и была в том, что присутствовал и до сих пор присутствует фактор неопределенности. Мы ведь до сих пор не знаем точно, на какой срок растянется вторая волна пандемии, будет ли третья, как быстро начнется и пройдет вакцинация. Оттого и настроения в бизнес-среде сейчас довольно пессимистические. Дело, кстати, не только в пандемии. Относительно новым термином, прочно вошедшим в наш лексикон, стал термин «идеальный шторм». Это когда идет наложение многих усиливающих друг друга факторов. Мы помним, обвал цен на нефть совпал по времени с ограничениями коронавируса, плюс падение спроса и деловой активности. В случае с малым и средним бизнесом в России тоже вполне уместно говорить об идеальном шторме. Ведь мало того, что предприниматели потеряли из-за вынужденного простоя, у многих обвалился спрос, так еще именно на этот период государство запланировало глобальные изменения в налогообложении. Отмену единого налога на вмененный доход с 2021 года, переход предпринимателей на иные системы, патентную, упрощенку и так далее. По-хорошему, надо было бы повременить, конечно, но вопрос в том, что правительство уже давно планировало эту реформу и откладывать дальше, видимо, в федеральном центре решили нецелесообразным. А во-вторых, государственной казне также в этот кризисный момент нужны средства, отчисления. Я общался со многими предпринимателями, и действительно многие до последнего верили, что ЕНВД оставят, перенесут эту реформу, но не случилось. Поэтому то, что настроения в бизнес-среде изменились, стали более тягостными, опять же, и понятно, и предсказуемо. Так, по данным Центра стратегических разработок, порядка 60% компаний говорят, что их выручка и операционная прибыль по итогам 2020 года снизились. Если в октябре они говорили о снижении на 10-14%, то в декабре снижение оценивается относительно выручки на 25% и прибыли на 22%. 52% компаний в России говорят о снижении спроса. В среднем 37% компаний ожидают снижения численности сотрудников, столько же ждут снижения заработных плат и так далее. То есть наступивший год будет очень трудным для бизнеса. Однако и в этот кризисный период нужно и важно говорить о развитии, построении эффективного бизнеса. Это более чем реально даже в текущих условиях. И даже если вести бизнес честно, легально и платить все налоги в полном объеме. Мы постараемся вас в этом убедить. Что ждет бизнес в новом 2021 году и как не выживать, а развиваться. Об этом прямо сейчас. Это даже не нужно доказывать, это можно увидеть и ощутить. Пандемия сделала нас более креативными, творческими, яркими. Тон задают, конечно, артисты и творческие коллективы. К онлайн-шоу от звезд из дома мы уже привыкли, а это еще одно ноу-хау.
В гости в парк Казанцам приехала вот такая передвижная сцена за стеклом и устроила дискотеку на свежем воздухе. Как у вас настроение? Да прекрасно! Мы первый раз таких артистов за стеклышком видим. Отличная идея, я считаю. И что интересно, оригинальные идеи приходят на ум не только предпринимателям, но и их клиентам. И тогда уже бизнес подстраивается под новые потребности и спрос. Директор строительной компании Ильяс Гимадов рассказывает, в первые дни карантина испытал шок. Офис опустел, клиенты не приезжали навстречу. Что дальше? Неужели бизнес придется сворачивать? Оказалось, это была временная пауза, а позже покупатели буквально завалили заказами. Илья занимается строительством загородного жилья. Выяснилось, что месяцы самоизоляции в квартирах стали для многих мукой. Желание переехать из душных каменных мешков в свои загородные усадьбы, где и дышится вольно, и занять себя проще, и рабочее место можно организовать, стало стимулом к действию. Предприниматели быстро откликнулись, попутно сообщив клиентам, что и по деньгам это сейчас выгоднее. Если у нас квартира, допустим, от 100 до 130, там сейчас новостройка за квадратный метр, да, то у нас там с земельным участком дома получается где-то 50-60 тысяч за квадратный метр. При этом это еще не только квадратный метр, это еще земельный участок, парковка своя, огород, сад и возможность там еще баню построить. Удивительные парадоксы на рынке коммерческой и жилой недвижимости в Казани. Цены на квартиры растут, а на коммерческие помещения падают. Мурат Ахмеров сам удивлен. Директор успешной консалтинговой компании в сфере коммерческой недвижимости считает, что рынок жилья, особенно многоквартирного, явно перегрет. Сейчас огромный диссонанс между ценой коммерческой или жилой недвижимости. В центре можно, не знаю, там коммерческую купить где-то и за 50 тысяч рублей, там, и за 40 тысяч рублей, а жилье там под 100. В том, чтобы рынок жилья стал более сбалансированным, заинтересовано и государство. Как-никак правительство сейчас активно внедряет инструменты льготной ипотеки. А с этого года еще и сельской ипотеки, стараясь сделать строительный комплекс локомотивом роста в период кризиса. Это, безусловно, сработает в разы лучше, если завышенные цены на квартиры не будут съедать весь эффект от льготных ставок. Так что доверимся мнению эксперта и здравому смыслу, ждем коррекции по ценам на жилье в Казани. Из других бизнес-трендов изменений в торговле и сфере общественного питания. Главная тенденция, о которой мы уже говорили, внедрение новых форматов, связанных прежде всего с интернет-торговлей. Другой тренд – изменение покупательских привычек россиян. Шопинг становится более рациональным, люди становятся более внимательными к качеству и ценам. Причем это могут быть не обязательно новые товары, не упал интерес и к комиссионным магазинам и антикварным лавкам. Меньше транжирства стало, понимаете? Сейчас вот как бы все... Немножко люди вот приходят к комиссионным магазинам, купят лучше немножко бэушную вещь, но зато будет более качественная вещь, так скажем. Под лежачий камень вода не течет, но грустить не стоит, самое главное. Хотя, конечно, поводы для грусти есть, и связаны они не только с фактором неопределенности из-за пандемии, но и изменениями в налогообложении, которые пришлись аккуратно на начало этого года. Мы уже рассказывали вам, как отмена ЕНВД негативно отразилась на доходах небольших предприятий, в основном из сферы торговли, услуг и общественного питания. Хорошо еще, что правительство буквально на флажке в конце прошлого года приняло важные изменения в законодательстве, которые сделали альтернативную ЕНВД патентную систему более привлекательной. Есть большие плюсы у патента, которые вот прям в самом конце года ввели. Это, то есть, увеличили, допустим, для общепита площадь торгового зала, да, была 50 квадратных метров, увеличили до 150. Это очень большой плюс. Также вот для торговых точек, например, да, у них также площадь зала ограничивалась 50 квадратными метрами, стало 150. Вот, и поэтому более-менее подходит патент для предпринимателей именно ИП. Какая-то часть, какой-то процент закрытия будет однозначно. Но я не думаю, что это будет большой процент, потому что большой процент он не смог выжить в пандемию. Потери будут все равно, то есть это такой процесс, который происходит не только у нас, а происходит на самом деле во всем мире. Условия непростые, условия сложные, но тем не менее, я думаю, что надо находить именно и вот в этих условиях сложных какие-то свои моменты для точек роста, больше смотреть, что творится вокруг и подхватывать какие-то вот эти вот волны бизнесовые по возможности. А у директора функция формирование команды теперь для достижения вот этой цели. Еще одна характерная тенденция в этот период – заметный рост интереса и спроса на образовательные услуги. Основатель бизнес-академии Риман Фатыхов рассказывает нам и своим слушателям, что устойчивая бизнес-модель начинается с грамотного финансового планирования.
у нас нету цели, например, в бизнес-академии учить тому, что как оптимизировать так, чтобы не платить этому государству. Вот. Слушайте, мы используем эту инфраструктуру, дороги, да, мы здесь ведем бизнес, нам и, значит, надо платить налоги. Но кроме того, например, у нас много мусульман, так как мы ассоциация предпринимателей мусульман, но мы еще, кроме этого, еще закат закладываем в нашу финансовую модель. В конечном итоге практика показывает, быть более легальным и законопослушным не только почетно, но и выгодно. И здесь не важно, какой у тебя бизнес, его масштаб и направление. Как творческий человек ты просто делаешь то, что ты делаешь, но делаешь это официально. Поэтому это очень удобно. Быть легальным, я считаю, что это, во-первых, для предпринимателя, если вы работаете с налогами, если вы все это правильно оплачиваете, вы точно знаете, какие у вас доходы, какие у вас расходы. И помощь государства. Государство нам очень сильно помогает. Даже в период, когда был карантин, государство помогало и выплатами, и всем. Многие ИПшники получили деньги. Все-таки для того, чтобы вот эти выплаты от государства приходили, нужно платить налоги. И еще один секрет успеха, который поведали нам предприниматели. Бизнес тем больше набирает обороты, развивается, чем больше вы отдаете, помогаете другим. Чем больше тебе дают Всевышний возможности, тем больше ты должен отдавать другим. То есть, получается, просто Всевышний дает через нас возможность другим. В 2020 году мы в 5 раз, x5 мы сделали по отношению к 2019 году. То есть в 5 раз увеличили количество собираемых пожертвований и распределяемых пожертвований. Если говорить о 2021 году, то я думаю, что мы, дай бог, x2 сделаем. Это секрет богатства. Прежде чем получить, надо отдать. Секрет богатства. Отдай. И работает? 100%, да, работает. Тимур Бекмурзин, Роман Безменов и Андрей Мохов. 7 дней. В Татарстане, между тем, продолжается вакцинация от коронавирусной инфекции. Звучит, наверное, слишком громко, массово ее пока не назовешь. В республику поступило 6900 доз вакцины, они распределены по 56 лечебным учреждениям. То есть на каждое из них условно по 100 доз. Этим объясняется и отсутствие, скажем так, маркетингового продвижения вакцин от системы здравоохранения и их неповсеместная доступность. Однако к февралю мы ожидаем поступления еще 190 тысяч доз. И вот тогда можно будет уже начинать говорить о массовой вакцинации. И тогда же мы начнем понимать, как люди в целом воспринимают эти события. Ведь нам надо привить не 200 тысяч человек, а несколько миллионов. Тогда можно будет говорить об успехе и эффективности всей этой процедуры. То, что будет трудно, мы видим уже сегодня. Очередей в поликлиниках не наблюдается. Люди ждут и не спешат прививаться. И, как это обычно бывает, есть не только молчаливые несогласные, дошло уже даже до акций протеста. Правда, не у нас, в Москве, но интернет сегодня есть у каждого. И народное негодование может выплеснуться наружу теперь уже в любой точке страны. Об этом Михаил Любимов. Правило ведения войны заключается в том, чтобы не полагаться на то, что противник не придет, а полагаться на то, с чем я могу его встретить. Не полагаться на то, что он не нападет, а полагаться на то, что я сделаю нападение на себя невозможным для него. Сунь Цзы, стратег и философ, 5 век до нашей эры. Даже в 21 году 21 века нам все еще приходится объяснять, что система здравоохранения любой страны или области – это не сфера услуг, это армия. Она необходима на случай войны, она должна быть к ней готова. Была ли у нас эта армия в 2020 году? Это большой вопрос. Мы только знаем, что она была у нас когда-то, и что сегодня мы имеем лишь эхо прошлых войн. Но все же в сфере искусства ведения войны мы значительно продвинулись вперед. И выигрывает сегодня не тот, кто хорошо нападает, а тот, кто защищается должным образом. Жалобы были? Жалоб никаких не было. Первый компонент мы ввели 15 декабря. Вот непосредственно тем людям, которым мы вводим сегодня второй компонент. Жалоб никаких не было. Острых таких сильных реакций ни у кого не зарегистрировано.
Почти 7 тысяч доз вакцины «Спутник Ви», поступивших в республику еще в конце прошлого года, не ахти что, конечно, на население практически в 4 миллиона человек. Этим объясняется отсутствие очередей даже в тех немногочисленных казанских поликлиниках, решивших не устраивать себе полноценные новогодние супервыходные. Да, все по предварительной записи. Зато пока даже не по месту жительства, а где захочется. Или, говоря напрямик, где вообще есть такая возможность, ибо ее еще поискать. Здесь никому не отказывают, хотя, например, медики в приоритете, и неудивительно, что в поликлинике возле второй горбольницы именно их мы в основном и встречаем. И страхов никаких нет? Конечно, нет. Вакцина – это единственное средство борьбы эффективное с существующим вирусом. Только при помощи ее, мне кажется, можно взять под контроль заболеваемость. Ведь мы теряем большое количество людей, которые заболевают, и которые могли бы быть здоровы и не заболеть, если бы все вокруг окружающие были привиты. С первых дней, как в нашем стационаре организован инфекционный госпиталь, я работаю в красной зоне. Да, я не болел коронавирусной инфекцией. Ну, можно было расслабиться и сказать, ну, раз не болел, так и не заболею. Нет, я прививку ожидал на самом деле уже с августа месяца. Я считаю, что несоизмеримые риски и несоизмеримые ценности на чаше весов. Вот с этим самым утверждением о несоизмеримости рисков сегодня не спорят только ленивые или лишенные доступов дерзкие интернет-граждане. Даже многие из тех, кто не считает вакцины ядом, предпочитают, как это принято говорить, не рисковать, то есть не делать прививку. Предпочтение нулевого риска – это известное когнитивное искажение, при котором вам кажется, что, избавившись напрочь от риска в одной области, вы разом избавитесь от всех рисков вообще. Ведь на коньках, например, захочет постоять не каждый, потому что… Ну да, вот поэтому. Можно и без коньков жизнь прожить, не рискуя. Только в случае с инфекцией жизнь эту можно и не прожить. И если вы бежите от мнимого риска от вакцин, вы подвергаете и себя, и окружающих еще большему риску. Нравится это вам или нет, но риски действительно несоизмеримы. Если вам 50 лет, вы дальше никуда не выходите на улицу, пока не сделали спутник. Потому что соотношение рисков умереть от вируса настолько выше теоретических осложнений вакцины, что только идиоты могут это не сделать. Это безусловное благо, безусловно. И я просто объясняю, так сказать, для того, чтобы вы понимаете, когда есть какое-то непонимание, так сказать, элемент какой-то скрытности, создается ощущение того, что это что-то опасное. На самом деле, в реальности, конечно, нет. Но все понимают, что всеобщая иммунизация – это просто уничтожение людей в прямом смысле этого слова. Коронавирусная инфекция не является чрезвычайно опасной. И требуем эту вакцинацию отменить, а не просто добровольно, недобровольно, просто отменить. Невежество – вот тот единственный враг, имеющийся в реальности, а не в мечтах. У этих проповедников вакцинного апокалипсиса, прибывших недавно с недружественным визитом в Москве в офис Роспотребнадзора. Меж тем, российские вакцины, которые с грехом пополам, но все же заслужили умеренное одобрение специалистов-эпидемиологов, не содержат в своем составе ни яда курары, ни цианида, ничего такого, что пахло бы геноцидом. Все, чего можно от них ожидать – эффективности. Их безопасность не вызывает сомнений. В вакцине Эпивак непосредственно сам спайк-белок служит источником. Часть какая-то. Да, она поэтому и называется эпитопная вакцина, потому что используется для этой вакцины не сам целиком спайк-белок, а лишь его самые важные части, именно, собственно говоря, которым и вырабатывается иммунитет. Так вот, части, иммуногенные части этого спайк-белка
наносятся на белок-носитель, и непосредственно вот такая вот уже конструкция является основной частью вакцины. Спутник – это вакцина векторная. Она основана на другом вирусе, это так называемый аденовирус. Он вызывает тут людей обыкновенную простуду, но в этой вакцине применены, использованы аденовирусы уже генно-инженированные, они не способны уже размножаться в организме человека. В эти инженерные вирусы добавлена часть нуклеиновой кислоты коронавируса, которая ответственна за синтез вот этих самых спайк-белков. Когда такой вот сконструированный аденовирус проникает в наши с вами клетки, это у нас клетка с вами. Да, клетка, вот ядро, проникает в наши с вами клетки, то на основе коронавирусной нуклеиновой кислоты начинает производиться спайк-белок, который и является тем белковым антигеном, который нужен для того, чтобы вырабатывался иммунитет. И та, и другая вакцина достаточно безопасны. То есть это самое главное, конечно, что должно для вакцины в первую очередь выясняться. К февралю в Татарстан прибудет новая партия вакцины. Это будет почти 200 тысяч доз. И вот тогда многое станет ясно. Станет ясно, готовы ли мы подставить собственное плечо. Собственное, но не только ради себя. Ведь нет никакого смысла в вакцинах, если привито лишь 2 или 3 из 10. Оберегая себя, мы оберегаем всех, кто рядом. А мы теперь все рядом. Ну, конечно, в первую очередь, да. В первую очередь, я думаю, не столько о себе. Я пока работаю с ребенком маленьким, сидит моя мама, и она в возрасте, и старше 65, и поэтому, в первую очередь, я хочу защитить, конечно, ее и своего отца. Но и понимаю, что не только их, а и других людей, в первую очередь, видимо, старшего поколения. Среди пожилых людей доля, которым прививки противопоказаны, тоже достаточно высока. Но если мы не создадим вокруг них сферу из людей уже иммунных, либо переболевших, либо вакцинированных, то пожилые люди будут постоянно находиться под серьезной опасностью. Вот это, на самом деле, меня беспокоит больше всего. Правило ведения войны заключается в том, чтобы не полагаться на то, что противник не придет, а полагаться на то, с чем я могу его встретить. Сделать нападение на себя невозможным для него. Помните этот эпиграф в самом начале сюжета? А это и есть вывод. Мы знали его еще в самом начале этого сюжета, но мы не знали его в самом начале эпидемии. Тогда мы надеялись, что противник не придет. Нашим единственным оружием была эта надежда и минимальные средства защиты. Как повезет. И пусть сегодня мы по-прежнему безоружны в случае ведения войны, у нас до сих пор нет наступательных вооружений, но мы хотя бы сегодня можем избежать этих боевых действий. Ведь у нас есть танки – это лучшая защита от нападения. Конечно, можно найти себе массу оправданий, мол, танки сырые и непроверенные. Но это в мирное время хорошее замечание, но сейчас не мирное время, и эти танки ничем не хуже предыдущих образцов. Знаете, как говорят, промедление смерти подобно. На войне, как на войне. Михаил Любимов, Роман Безменов и Андрей Ключников. 7 дней. Осталось, конечно, много вопросов о самой процедуре вакцинации. Итак, бесплатно или не бесплатно? Повсюду или не повсюду? Надо ли сдавать тесты или не надо? Сырые вакцины или не сырые? Все эти вопросы мы адресовали главному эпидемиологу Министерства здравоохранения Республики Дмитрию Лопушову. Дмитрий Владимирович, началась у нас, пусть не массовая пока, но вакцинация в Татарстане. Какое количество доз поступило? По-моему, около 6 тысяч, да? Да, на настоящий момент мы получили 6900 доз. Заявлено по информации Министерства здравоохранения, что до февраля придет 190 тысяч.
Поэтому 6900 это, конечно, маленькая часть, которую мы распределили по 56 лечебным учреждениям. Фактически в каждое лечебное учреждение пришло незначительное количество. Это порядка от 50 до 100 доз. То есть это небольшое количество. Это как репетиция пока у вас? Но это получается в таком тестовом режиме, отработка моментов. Но в то же время мы не стали ограничивать какие-то контингенты риска, то есть вакцина разрешена с 25 декабря для вакцинации лиц старше 60 лет, поэтому, в принципе, любой желающий имеет возможность провакцинироваться, но он должен записаться. А вот этот алгоритм, когда человек, буквально идя по улице, видит поликлинику, видит объявление на дверях этой поликлиники, что можно прийти и записаться, он работает до сих пор, то есть я могу подойти в любую поликлинику, даже не по месту жительства, и где хочу. То есть мы сейчас работаем только в 56 медицинских организаций, 56 это по Республике Татарстан, и в принципе они все совпадают с поликлиниками по месту жительства. То есть все-таки будет такая концепция, при которой я должен буду вакцинироваться все-таки именно там, где я прописан? Скорее всего, да, то есть это так и будет. Потому что пока это не так. Нет, это наиболее оптимальная схема, то есть это вакцинация именно по месту прикрепления. То есть мы не стали ограничивать и определять какие-то определенные, допустим, 5 организаций, 6 организаций, тогда вынуждено, практически все население Казани будет идти в эти 5-6 организаций. Это будет столпотворение. Давайте с точки зрения, скажем так, рядового потребителя. Что мне нужно сейчас, чтобы вакцинироваться? Я могу прийти в любую поликлинику, пока это так. И должен ли я иметь на руках какие-то результаты тестов, ПЦР-тестов, тестов на антитела? Во-первых, это должно быть первое, это желание. То есть на сегодняшний момент никого насильно и заставлять такого нету. То есть вакцинация у нас на добровольной основе. При себе необходимо иметь паспорт, полис медицинский. Желательно это СНИЛС, потому что все данные вносятся в федеральный регистр. Наличие антител, то есть оно приветствуется, но не является обязательным требованием к вакцинации. В инструкции по применению вакцины не указана необходимость представления титров антител. То есть такого нету. Единственное, что пока у нас противопоказания, люди, перенесшие коронавирусную инфекцию, не вакцинируются в течение последних 6 месяцев. Необходимо помнить о том, что иммунитет вырабатывается в течение месяца после второй прививки, и в этот период, а это у нас получается 21 на 21, это 42 дня, человек может заболеть коронавирусной инфекцией. Он может заболеть, после любой прививки. То есть прививка не дает результат мгновенно. То есть есть какой-то определенный период, когда человек может заболеть. И вот для того, чтобы избежать вопросов, то есть у нас при клинических испытаниях были случаи, когда человек сделал прививку, а на 10-й день он заболел. То есть это стандартная ситуация. При гриппе то же самое. При гриппе то же самое. То есть не прошло время, в течение которого выработали защитные антитела, человек не соблюдал режим противоэпидемический, он заболел. То есть, опять-таки, у населения возникают вопросы. Как же так, мне сделали прививку, а я заболел? То есть в данном случае для того, чтобы, частота подготовки к вакцинации, поэтому такой определенный подход, он работает. Дмитрий Владимирович, я знаю, что сейчас очень многие люди не прививаются спутником, ждут эпивак корону. Дождутся ли? Будет ли какая-то большая доза? В настоящий момент в гражданский оборот выпущена вакцина «Спутник». Информации по гражданскому оборону именно эпивак короны пока нету. То есть, по предварительной информации она тоже поступит. Конечно, говорить по конкретным датам довольно-таки затруднительно. Ждать, на мой взгляд, когда поступит эпивак корона, когда уже буквально сейчас можно пройти и провакцинироваться, и получить уже через, допустим, 42 дня защиту, которая по данным на 100% защищает от тяжелых форм. То есть я думаю, что здесь выбор должен быть однозначно сделан в пользу вакцинации. Люди говорят, что мы подождем, потому что ничего не понятно. В этом отношении что можно сказать? Опять-таки, подождать
что подождать, и сколько? Когда заразиться и сколько. То есть на сегодняшний момент, то есть мы практически провакцинировали около 2400 человек, то есть это те данные, которые у нас есть, именно они все внесены в регистр, и люди, значит, отчитываются провакцинированные о состоянии здоровья, занося эти все данные в электронный дневник. Да, регистрируется повышенная температура, регистрируются мышечные боли определенные, которые в течение 2 дней проходят. Поэтому это как бы одно из доказательств, что вакцина работает. Спасибо большое, Дмитрий Владимирович, за это интервью. Спасибо. Мы продолжим через пару минут. Смотрите далее. Был очень банальный способ, то есть нужно было деньги сбрасывать на карту, то сейчас это можно сделать по-другому. На самом деле это подменный номер, либо IP-телефония считается. Пандемия и мошенничество, развод онлайн и женихи-аферисты в сети. Продолжаем программу «7 дней». Мы уже говорили, сегодня прошедший пандемийный год добавил в нашу жизнь массу креатива, да вот только выдумкой и изобретательностью отличаются не только добропорядочные предприниматели, но и дельцы всех мастей. А это уже и тревожно, и опасно. Набирает обороты так называемое интернет-мошенничество. В республике зафиксирован небывалый всплеск афер в этой сфере. В 2020-м рост совершенных преступлений здесь аж в 2 раза. Общее количество достигло 10 тысяч. Если до прошлого года действовали всем известные стандартные схемы, вроде спам-звонков, попыток обнулить банковские карты путем обмана, то в 2020-м аферисты стали куда более изощренными и ловкими. Если вы покупаете одежду через интернет-магазин или заказываете доставку еды через приложение, не всегда это означает, что вы разговариваете с реальным продавцом. Связано это, безусловно, и с пандемией. Люди стали чаще сидеть в интернете, и это стало поводом для обогащения самых недобросовестных. Удивительно, что именно эти самые недобросовестные, помимо всего прочего, еще и разгадали тот самый секрет загадочной женской души. Для этого мошенникам даже не приходилось встречаться с жертвой. На рынке брачных аферистов тоже пополнение. Случаев, когда женщины отдавали последние своим интернет-воздыхателям, стало в 2 раза больше. Впрочем, правоохранительные органы также не сидят без дела. У полиции проработана целая схема по поимке, расследованию и доведению до суда подобных дел. Ведется и профилактика. Однако всем известные памятки «Что делать, если» не всегда эффективны. Диляра Юсупова тоже попыталась найти рецепт противоядия. Кадры оперативной съемки напоминают почти захват террориста или наркобанды. На самом деле человек на видео – обычный вор, который ничего не крадет у вас на глазах. Этот человек обманет вас на расстоянии по интернету. Уже обманул. Задержан за что? Я не знаю. Совершали какое-нибудь преступление? Нет, ничего не совершал. Ранее судимый? Да, судим. За что? За кражу. Это старая, но почему-то до сих пор эффективная схема обмана на известном сайте бесплатных объявлений. Сначала мошенник снимет все средства с вашей карты, а потом прикинется дурачком. Дескать, ничего не знаю, денег не получал. И отправит вас по ссылке в службу поддержки, где сидят такие же разводилы. Он сказал, что наличные у него не получится оплатить, и попросил номер карты. Вот. Я продиктовала номер, он говорил, что у меня там стоит лимит, что не получается и так далее. Потом попросил перевести частями. Я согласилась, но потом сказал, что сейчас мне придет код, и я должна продиктовать этот код, чтобы соответственно было подтверждение этого платежа. Девушка, конечно, в банк позвонила, но отменить транзакцию полностью не получилось. 10 тысяч рублей ушли в карман аферистам. Кстати, в том же интернете есть целые инструкции для тех, кто начинает карьеру с нуля. Методички, разводилки, тезисы. Жертв на своем сленге они почему-то называют мамонтами. Если попросят рассказать поподробнее, то можете немного поломаться для реалистичности. Может, поменяем тему? Если тебе так интересно, то добавляйся к руководителю. Теперь, когда терпило добавился к руководителю, нашему фейку, начинаем его мариновать. Маринуйте мамонтов, пусть он будет даже один, потому что с него вы поймаете деньги.
Если раньше был очень банальный способ, то есть нужно было деньги сбрасывать на карту, то сейчас это можно сделать по-другому. Существуют специальные боты, и их, кстати говоря, очень тяжело отследить. То есть деньги распыляются, и до преступника доходит буквально там через 10-е, через 15-е руки. То есть мы должны понимать, что это многоступенчатая схема. Это не один, скажем так, человек это делает. И это значительно затрудняет как раз процесс раскрытия расследования, потому что цепочка очень увеличивается, по которой мы идем, пока мы доходим до этого преступника. Стереотип, что подобные преступления никогда не раскрываются, остается стереотипом. Да, не всегда, да, не сразу, но динамика есть. Главное написать заявление. Чем больше жалоб, тем больше шансов привлечь обманщика к ответственности. Но большинство потерпевших предпочитают молчать. Стыдно. Как, например, типичные истории, где рифма «любовь, кровь» приобретают самые разные значения. На сайте знакомств девушек начинают обманывать о том, что там и женятся, и познакомятся, и приедут из другого города. Вот у нас, например, есть уголовное дело в отделе полиции Ямашевский, где житель Татарстана у своих 18 подруг увел денежные средства почти на 1 миллион рублей. К сожалению, девушки ведутся на такие предложения и даже воочию, ни разу не увидев человека, то есть жалостью берет. Отдельная каста жуликов-невидимок, так называемые звонари. Какие только легенды не придумывают, лишь бы наживка не слетела с крючка. Готовы часами упиваться деталями, а потом в ход идут уговоры, манипуляции и даже шантаж. Это и якобы сотрудники банка, и представители соцслужб, и пенсионного фонда. В 2020 году они научились мухлевать и с реальными номерами государственных служб. Якобы звонится данный человек, покупатель, либо продавец, с другого региона, с домашнего телефона, как получается, понимает наш потерпевший. А на самом деле это подменный номер, либо IP-телефония считается. Была попытка списания денежных средств на сумму 3000 рублей на карту Альфа-банка. Скажите, данную операцию вы проводили? Не, я ничего такого не проводил. Понимаете, я уже знаю, что вы мошенник. Хорошо. И? Ну, хорошо. Что значит «и»? И наш разговор записывается и будет передан в полицию. Хорошо, и? Что будет далее? Не знаю, полиция пусть разбирает. Ты думаешь, она разберется? Не знаю, это не моя проблема. Хорошо, смотри, чтобы ты понимал, я взял эту той же самой полиции, куда ты хочешь обратиться, идиот. А что ты меня оскорбляешь? Я с тобой нормально разговаривал. Извини, согласен, извини. Сами полицейские признаются, работать по киберхищениям не так-то просто. Это все-таки не карманники в метро. Да и сами бесконтактные кражи – это скорее не сбой техники, а человеческого фактора. По-настоящему умных среди таких мошенников очень мало. Скорее хитрость и психологические уловки. Вот замочек. У меня вышла подсказка с введения сайта. Я говорю, сертификат. Я смотрю, какой сертификат, кому он выдан? Вот этой компании. Ну, нормально. Вроде бы имя сайта совпадает с той компанией, на которой я нахожусь. Возьмем обычную Wi-Fi карту, простую, USB-шную, и посмотрим, что эта карта у нас покажет вокруг. И мы видим вот столько вот соседей, и мы можем видеть уровень сигнала. Зачастую люди просто невнимательны. Вскрыть персональные данные конкретного человека сложно без его разрешения. Но самое интересное, это разрешение большинство дают по собственной воле. Мошенникам остается только воспользоваться тем, что плохо лежит. Этим, кстати, грешат зачастую не только мелкие аферисты, но и крупные компании на рынке. Некоторые дочерние компании определенных сотовых операторов присылали некоторые сообщения, в результате которого надо было нажать кнопку «Далее». А под этой кнопкой, на самом деле, там светилось «Далее», это было «Да» и согласие на что-нибудь. В результате вас подписывали на ежемесячную услугу в объеме от 30 до 150 рублей. Если вы не хотите, чтобы у вас деньги со счета списывали, вы приходите к нам, либо заплатите, чтобы мы их не списывали, либо раз в 3 месяца приходите и пишите письменное заявление, чтобы мы за этим обновили эту услугу. Удивительно, но пандемия повлияла не только на рождение новых схем, но и на реинкарнацию давно забытых старых. Казалось бы, кто поверит в страховку от ковида от 2 малознакомых женщин, что постучали вам в дверь. Однако на уловку мошенниц попался не один пенсионер. Стали ей лапшу на уши вешать, что всех уже, когда эта пандемия была, что всех страховали, что в случае, если вы заболеете, вам выплатят 100 тысяч, в случае смерти застрахованного лица, там родственники 1 000 000 получают. Она говорила, что она позвонила куда-то, это одна из этих
барышень, и она по телефону, значит, слышала такое, что в 7-й квартире еще пенсионеры есть. То есть, ну, складывается ощущение, как будто по какой-то наводке работали люди. Потом они меня вот такой маленький квитанции дали. Вот этот писали они квитанции. Потом смотрю, почему этот ни печатан, ничего нету. А сзади говорит телефон, номер написано. Звоните в 7-ю больницу, идите в 7-ю больницу, они там вам оформят. Только за прошлый год еженедельно от мошенников страдали 30 человек. Ущерб каждую неделю больше 10 миллионов. И даже если преступник будет пойман, вряд ли стоит рассчитывать на возмещение ущерба. Неужели всех, кто звонит и пишет, теперь считать мошенниками? Безусловно, нет. Но, как говорится, за проверку и сомнения денег не берут. Почувствовали неладное? Позвоните на горячую линию банка. Посоветуйтесь с родственниками, приезжайте на встречу лично. И помните, подлость не имеет границ, лишним не будет. Диляра Супфа, Андрей Мохов, Андрей Ключников, 7 дней. Есть в Казани улица Смычки. Появилась она почти 100 лет назад в честь проводимой тогда политики экономического слияния Смычки, деревни и города. О связи этих двух миров по образу жизни, по разности отношений к труду и отдыху, по требованиям к комфорту мы можем судить по загруженности дорог из города накануне выходных дней. Такое ощущение, что в районы республики выезжает половина столицы. Словосочетание «уехал в деревню» никого из нас не удивляет. Ну вот как сохранить сами деревни, как остановить отток населения в города? В республике подвели итоги первого года новой программы комплексного развития сельских территорий. Уровень вливания огромен – более 3 миллиардов рублей. Главная цель – создание в деревне условий проживания по городским стандартам. По сути, та самая смычка. Удалось ли это и что изменилось в деревнях? В тур Татарстан-Авыл отправилась наша съемочная группа. Скандинавская ходьба уже не экзотика, а энергичная поступь времени. Для едыгирских бабушек, хоть и по заснеженному участку снег в деревне сыпал несколько дней, с этого года обязательный и ровный маршрут составляет 2 километра. Вот у нас уже тротуар есть, только вот нынче только этот год только делали. Соседняя деревня всего в 40 дворов, где половина населения дети, претендует на звание самой благоустроенной в районе, что, впрочем, как оказалось, в характере местных жителей. Сосед, например, дом строит, другой смотрит, и друг за другом, смотря, вот, красивее, получше делает. На новой детской площадке, как и в любой точке мира, своеобразный клуб мам. Среди них не только коренные жители, но и приезжие, и даже из Казани. Везде надо растить детей, в семье же надо их растить, а не с другими людьми, как говорится. Величина города не имеет значения. Стенка на стенку, деревня на деревню сходятся в хоккейном турнире. На 5 малых населенных пунктов 6 новых игровых коробок. Среди разновозрастных игроков единственная девочка. Атаку нападающих держит на равных. В негласном соревновании районов за миллионные вливания уверенную победу одержал Кукмарский район. Здесь только за 1 год смогли обустроить 97 объектов по городским стандартам. А вы сами-то занимаетесь здесь? Обязательно. Сразу заметно, что занимаетесь. Если не занимаешься, вот такой, что ли? Ну все, мечта вот сбывается. Уличные тренажеры, спортивные и детские площадки, тротуары, обновленные памятники участникам Великой Отечественной войны и даже обустройство скверов. Этот глава поселения проектировал сам, пока не привез полукруглые скамьи. Односельчане не верили, что такие бывают. Как будто какой-нибудь санаторий. Вот я бы так сказал. Настоящее место отдыха для деревни – это большое преимущество на сегодняшний день. Ворота не закрываются. Это у нас получается так. И школа отсюда пойдут, и магазин отсюда ходит, и мечеть отсюда ходит. Это центральная дорога. В районе подсчитали, если бы рассчитывали только на существующие программы, очередность обустройства объектов составила бы 35 лет. Грант – это самая колоссальная вещь, где можно реализовать в сельской местности все потребности жильцов тех сел.
Государственная программа «Комплексное развитие сельских территорий» в 2020 году для Татарстана – это более 3 миллиардов рублей. По объему финансирования из федерального бюджета республика заняла 3-е место, уступив Якутии и Башкирии. Почти наравне с федеральными деньгами средства Татарстана плюс свой вклад должны внести местные бюджеты и привлеченные средства. Миллионы, конечно, на тарелочке никто не разносил, за них, как и в любом соревновании, надо было и побороться. В рейтинге районов есть и аутсайдеры, взявшие меньше 1% из общей копилки, а один и вовсе не принял участие ни в одном из 9 предложенных направлений. 15 районов из 43 на благоустройство своих деревень была возможность реализовать 500 проектов, заявки или не подали, или не смогли их обосновать в Министерстве сельского хозяйства республики. Впрочем, выделенные деньги госпрограммы не пропали, их перераспределили. Действительно, был такой случай. Получили дополнительно 15 грантов в сумме где-то 28 миллионов. Вот прям вот так взяли и дали? Но так нужно не дали, там, потому что есть основные условия, которые мы должны выполнить. Вот многие районы не смогли условия выполнить, потому что 30% это приходится именно в небюджетную часть. Самая объемная часть госпрограммы – благоустройство. И одно из условий реализации проектов – инициатива снизу. Сами жители на сходах должны были определить приоритеты для своей деревни. Мы сначала не поверили. Не знаю, будет, не знаю, нет. Вот Ирина, глава-то обещает, с нами беседует. Вот в каком месте, где нам удобно. Все это мы согласовали. И действительно сейчас поверили. Вдохновение появилось. Зеленая трава, хоть и искусственная, как остров на белом поле. Глава Буинского района, признается, долгое время не приезжал в родную деревню. Тяжело было. Теперь идет по новому мосту, соединяющему 2 части Высокого Стана и переходящему в тротуар к школе. Одно капитально отремонтированное здание объединило под общей крышей детсад и дом культуры, фельдшерский пункт и почту. 1/3 домов в деревне пустует. В районе у нас 97 деревень, и пока в очередь ты построишь, дойдешь до последней деревни, в последней деревне может уже людей не остаться из-за того, что там нет условий. Вот эта вот программа комплексного развития, это была очень большая поддержка в 2020 году, решила многие проблемы наших жителей, вот, и по освещению, и по тротуарам, и по спортивным площадкам. Если раньше в Буинском районе могли найти деньги только на одну спортивную площадку на весь район, то в прошедшем году, почувствуйте разницу, поставили сразу 23. Зимой, именно зимой, мы сейчас, у нас во время каникул все расписано по расписанию, мы занимаемся пока мини-футболом. Свет горит, светло, играют до темна, да, до 11, иногда бывает до 11, не выгоняешь детей отсюда, они довольны. В год 75-летия Великой Победы в деревнях появились и новые памятники, и в этом граните и гордость, и память, и связь времен. Тут у меня записаны дедушки Субханов Рахимкал и Субханов Абдулла. И я горжусь всеми моими дедушками, бабушками. Большинство деревень с историей без преувеличения уходящие в века. Так бюрганы стали известны в 17 веке и принимали царицу Екатерину. И кто скажет, что дети в этом отдаленном селе отличаются от городских? Являемся сельскохозяйственным районом, аграрным, и большее количество наших жителей тоже проживает в сельской местности, и считаем, что условия проживания в сельской местности должно быть не хуже, чем у городских жителей. Так думаете, будет? К этому стремимся. Спасибо президенту за его программы. Не боги горшки обжигают, а человек создает и условия, и комфорт. Дороги, освещение, обеспечение чистой водой – эти вопросы в деревнях пока остаются. Госпрограмма комплексного развития сельских территорий рассчитана еще на 5 лет. Так что у их жителей еще есть возможность набрать наибольшее количество очков в соревновании, какая деревня скорее заживет с городским комфортом. Татьяна Тимошенко, Андрей Ключников, 7 дней. На этой неделе православные христиане отметили один из главных праздников – Рождество Христово.
В этот день принимать у себя гостей считается хорошей приметой. За день до светлого праздника в сочельник 6 января за праздничным столом, состоящим обязательно из 12 постных блюд, традиционно собирается вся семья. В некоторых регионах в гости на сочельник приходят не только родственники, а также их крестные, и соседи, и друзья. Им необходимо приготовить угощения и подарки. Как и славянские народы, праздник Рождество Христово отмечают и крещенные татары. В их обычаях и традициях удивительным образом сочетаются разные культуры, где есть и языческие, и православные элементы, связанные с одной большой историей одного татарского народа. Рождество у татар-кряшин – это действительно уникальное культурное явление. История, связанная с христианизацией, когда-то действительно изменила быт и образ жизни татар. Но главный культурный маркер, который является определяющим в вопросах национальной идентичности у крещенных татар, остался неизменным. Подробности у Эльзиры Юзаевой. Рождество бәйрәменә иң беренче итеп без кыймак пешерәбез. Безнең истәлебездә беренче башлап кыймак белән калач дибез, кабартма инде ул татар телендә. Шул нәрсәләр безнең беренче истәлебездә тоз белән бергә куелырга тиеш. Рождественский сочельник крещеные татары встречают не кутьей, как принято у православных, а традиционным татарским блюдом, точно таким же, как и татары-мусульмане готовят на свои праздники, такие как гаед бейраме. Этими блинами, согласно древнему поверью, хозяйка должна накормить всех гостей, чтобы в доме всегда был достаток. Румяна, оладьи на столе в ночь перед Рождеством – уникальный древний обычай, который встречается только у татар-кряшин, не характерный для христианских народов. Традиция, передающаяся от одного поколения к другому. Уникальная связь, своеобразный мост времен, уходящий своими корнями в далекое прошлое. А без татарлар паспортларда да элегрәк язылайды бит инде татар дип. Татар инде безнең. Ну, ни өчен без крашеннар дибез бит инде. Безнең динебез рустан, телебез татардан, киемебез чуаштан диләр. Менә без шулай жаралган. Җиде буын, бабаларыбыз мөселман булган. Безнеке җиденче буын. Безнең Иван Грозный чукындыр бар инде була. Bizden инде православный нигә килеп калган. Дингә. Безнең җиденче буын бабам Рөстәм дип атала. Кайнанам безнең һаман сөйләде дире, менә минем җиденче буын Муса бабай дия иде. Да. Менә ул 7-8нче без инде шитай, без 8нче буыннар без татардан калган ниләр инде. Крашеннар. Акрам. Отсюда после крещения его исказили на Акрам, потом на И уже добавили Акрымов. Но факт, что дед именно оставил за собой свою фамилию. Далекий предок Александра Михайловича Акрымова был из числа служивых татар. Его звали Акрам, и был он не крещенным. Как гласит семейное предание, участник Крымской войны после 12 лет воинской службы с орденами и медалями возвращается в родную деревню Малькеево, где все население было уже на тот момент обращено в христианство. Акрама не могли крестить насильно, он был человеком особого чина, военным, но без крещения Акрам мог лишиться земельного надела. Потому принял православие, так сказать, в добровольно-принудительном порядке. Так его далекий предок Акрам стал Иваном Акрымовым. Но несмотря на то, что все его потомки впоследствии имели русские имена и фамилии, они всегда бережно хранили и передавали из уст в уста историю своего древнего татарского рода. Его уже власти принудили или заставили, можно сказать. Вот, все-таки он был чиновник, должность. Акрам, ты должен принять христианство. А бабушка моя покойно говорила, ей говорила еще их бабушка, принять-то, говорит, приняли христианство, но дома всегда общались именно, вот представь себе, сегодня крестили, завтра уже сразу начали говорить по другому имени. Дома, говорит, говорили Акрам, на улице, в обществе Иван. Деревня Кайбицкого района уже к началу 17 века упоминается во многих исторических летописях. В некоторых из них на тот момент проживало до 200 человек, что свидетельствует о том, что татарские села были многолюдными, добротными и крепкими. Именно отсюда шел крестный путь из Москвы в Казань. Для расширения миссионерской деятельности в середине 18 века на этой территории была организована даже православная контора. Так, неподалеку от села Турминское появилась часовня и была сооружена купель, которая стала местом массового крещения народа этих земель. На самом деле,
Алмурзин по крещению Савелий Алексеев. Алкеш Айтуганов по крещению Афанасий Данилов. Кем же были предки народа деревни Хужа-Хасен? Ответ на этот вопрос Вячеслав Данилов искал долгое время. О подлинной истории своего села он узнал из переписных данных, хранящихся в Государственном архиве древних актов в Москве. Как оказалось, в одной из переписей, прошедшей в 1776 году, переписчики указали в двух отдельных столбцах имена жителей села до крещения и после. Эти документы теперь уже являются неоспоримым доказательством происхождения крещенных татар не только деревни Хужа-Хасен и Кайбицкого района. По словам Вячеслава Данилова, все 30 тысяч татар-кряшин, проживающих в Татарстане, несомненно являются представителями отдельного субэтноса, потому что отличаются от татар-мусульман своим вероисповеданием. Но всегда находились и должны оставаться в составе одного единого татарского народа, с которым их связывает одна большая история и трагическая судьба. Нельзя разделять ни мишар, ни типта, ни крещенных татар. Нельзя разделять. Они все татары. Они единые нации, они единой крови. Bizim bitinde ondan artık kreşin avulu her birisinde diyerlik Tatar ziratı var. Bunda nindedir işleme faktörü kullanarak gerekmi? Müslüman ziratı var. Demek biz şunun hadli bir-birimizge birikken mine şu proses ağır bir qaraganda dramatik hatta tragik yaptan proseslar bizni tariximizin ne kadar tiran ekanini, bir-birimizga bəyli ekanini, amma ayrılmaslik ekanini anlatıp turar. Согласно народному преданию, вот под этой самой большой березой как раз и захоронен сам основатель деревни Хужа-Хасен. Говорят, что человек с таким именем пришел на эти земли из Булгара. Проживающие здесь татары-кряшины это мусульманское кладбище считают священным местом. И именно сюда многие приходят, чтобы поклониться памяти своих предков. Кряшинлerde şunday söz var, qarindaşlar deb atıyorlar. Gümmen xalqni aytirga, nesillarni aytirga bo'lar. Amma lakin ol bitinde gadileştirilgan söz, ol alıngan tamirda qarindaşlar, bir qarından tuğan xalq biz. Şulay bolğaçdan niçiginde biz bir qarından tuğan bir ani balalары senin dinin bulay, benim dinim tigilaydi, biz bir-birimizni ayırga mümkün. Hiç nişikte ayırıp bulmay, ayırıp bulmayacakta. İlsin paşalığın senin, жидебек yükteki şabulsun irken senin. Вот уж действительно, татары-кряшины являются редким этническим феноменом. Их быт и культура, обычаи и традиции находятся на стыке сразу нескольких цивилизаций. Это все переплетено в море нитей. Но если потянуть хоть за одну из них, то становится ясно, что клубок всегда был один. Дело в том, что единый – это язык, песни. А что еще можно говорить? История. История, да. Именно язык. Оно, куда его денешь? Кем бы кто-то не притворялся, как бы он хорошо, гладко не говорил на каком-то другом языке, он все равно корнями наш. Татары. Эльзира Юзаева и Роман Безменов. 7 дней. На этом у нас все. Всех с праздниками. Это был последний день новогодних каникул. Завтра ветер переменится и наступит пора исполнять все данные в Новый год обещания и стремиться к исполнению заветной цели. Всем наилучшие пожелания. Встретимся через неделю. До свидания. Здравствуйте! Новогодние праздники позади, а вот снежный январь продолжается. Новая неделя обещает быть морозной и без осадков не обойдется. По данным сервиса Яндекс.Погода, на юго-востоке Татарстана в понедельник -8, во вторник подморозит до -13 днем. Ночные температуры местами понизятся до -20. В среду и в четверг около 9 мороза днем. В выходные морозная погода сохранится, выглянет солнце. Зима в этом году холоднее предыдущей, но в целом она пока не сильно показывает свой суровый характер. Температура в пределах нормы. На северо-востоке Татарстана в ближайшие 7 дней средняя дневная температура около 10 мороза. Ночная температура опустится до -15. В центральных районах в понедельник -9, во вторник и в среду подморозит.
В четверг морозы снова ослабнут, и на выходных сохранится вполне комфортная зимняя погода. Для юго-запада ближайшие 7 дней будут в основном пасмурными. Временами солнце будет радовать ласковыми лучами. Но и без снега, конечно же, не обойдется. Температура не опустится ниже 15 градусов. На северо-западе и в Казани в понедельник -9, во вторник подморозит до 14 градусов. В последующие дни температура повысится. На выходных около 10 градусов ниже нуля. О погоде все. Пусть новая рабочая неделя пройдет легко. До свидания.